апчхи, и начинается дождь из лягушек. Вот представьте, апчхи, чихнули вы утром, и вдруг ваша каша превратилась в монстра и напала на вас. Писательница Екатерина Бардон в красках описывает сюжет своей новой книги. Героиня – маленькая девочка, совсем такая же, как и слушатели, ученики 4 класса школы номер 6. С одним только отличием. Когда девочка чихает, обязательно случаются чудеса. Смотрите. Если хорошо чихнем, то вы никогда не будете как вот это. Никогда не будете как вот это. Это в ваших интересах, ребят, сейчас чихнуть как следует. Давайте, раз, два, три. Екатерина Бардон – мама 2 детей. Возможно, поэтому ей легко удается найти общий язык со своими читателями. А так как она еще и драматург, сегодняшняя встреча не проходит спокойно. Ребята играют в крокодила, чихают и даже учатся зловещему смеху. На счет 3 давайте. Раз, два, три. Встреча, как и книжка, юным читателям понравилась. У меня очень появился интерес. Я хочу заказать ее или взять в аренду в библиотеке. Эта книга мне очень понравилась. Мне сразу захотелось ее прочитать. Мне понравилась Екатерина. Мне понравилась книга. Встреча. Выходил человек и вытягивал бумажку из шляпы, и ему что-то выпадало, и он должен был это изобразить. И мы должны были угадать. Там был краб. Я пытался изобразить краба. Мы говорили апчхи, чтобы этот предмет, я не знаю, либо животное, насекомое не упало вам на голову, либо еще что-нибудь сделало. Екатерина пробовала себя в жанрах хоррора, фантастики, магического и социального реализма. А в жанре Young Adult написан один из популярнейших романов Екатерины «Самый синий из всех». В 2021 году его высоко оценили на конкурсе «Электронная буква». И все же больше всего писательница любит создавать книги для детей. Почему-то мне хочется рассказывать и веселые, смешные истории для детей. Возможно, потому что все как-то непросто, да, во взрослой жизни. И хочется иногда вот с помощью книги, с помощью персонажей, которых я пишу, опять похулиганить, опять посмеяться, опять вот как-то попасть в такие неприятности, которые легко преодолеть с помощью друзей, родителей, с помощью вот какой-то веры, может быть, даже в чудеса и волшебство, как в этой истории. Произведение Екатерины Бардон сложно найти в продаже в бумажном виде. Обложка яркая, описание затягивает, и книги мгновенно разбирают. Однако их можно купить в аудиоформате на специальных сервисах или взять в библиотеке. Екатерина Дубровина, Сергей Денисов, Анна Белова и Мария Головачева. Новости Большого округа.